Я вынужден сегодня подробно остановиться на теме Конституции, потому что весь последний месяц отдельные депутаты, политики и управляемые ими СМИ пытаются, не брезгуя ничем, ошельмовать, оклеветать президента Атамбаева. При этом они обвиняют меня во всех грехах и преступлениях, вплоть до такого тяжкого государственного преступления, как узурпация государственной власти. Апофеозом этой клеветнической кампании стало вчерашнее обращение к народу членов Временного правительства во главе с Отунбаевой, Текебаевым, Бекназаровым, Душебаевым, Исаковым, Шернязом. Ну и там несколько других есть, практически все. Если уж убрать совсем откровенную ложь, клевету и домыслы, то основные тезисы этого обращения таковы. В 2010 году был выработан разделяемый всеми проект Конституции. Граждане на референдуме сделали по-настоящему осознанный выбор. Граждане своим доверием легализовали парламентскую систему. Временное правительство заложило десятилетний мораторий. И Временное правительство призывает сохранить незыблемость Конституции до 2020 года и остановить попытки реставрации авторитарного режима со стороны президента Атамбаева. Хочу открыто сказать, все это гнусная ложь. Во-первых, Конституция 2010 года не ввела в стране парламентскую систему правления. Эта Конституция привела нас к президентско-парламентской системе правления. И в ней заложены все условия для создания авторитарного режима. Я думаю, это обусловлено психологией одного из авторов. Все условия для авторитаризма заложены. Вот почему надо ее менять, раз народ голосовал за парламентскую систему. Во-вторых, неправда, что граждане сделали полностью осознанный выбор. Большая часть избирателей просто не знала, например, о том, что на референдуме они еще и выбирают и президента страны. Выбирают президента страны, пускай на 1,5 года. Ни в одном избирательном бюллетене не было не то что фамилии кандидатов в президенты, не было даже намек, что идут выборы президента страны. Пусть и 1,5 года, но это очень важный выбор. И вы знаете, 98% якобы проголосовали за этого президента. Столько ни в одной авторитарной стране мира никто не получает. Неправда и то, что граждане легализовали парламентскую систему. Потому что Конституция у нас не парламентская, а президентско-парламентская. На том референдуме мы фактически легализовали Отунбаеву в качестве главы государства. И тогда это был правильный шаг, потому что никто не хотел иметь дело с провинщиками. Никто. Именно поэтому с первых дней, с первой нашей встречи в ночь с 7 на 8 апреля 2010 года я был против создания Временного правительства. Я был против того, чтобы так спешно меняли Конституцию. Потому что парламент был готов избрать Отунбаеву спикером. И тогда она автоматически становилась исполняющим обязанности президента. И мы могли пойти легитимным путем. И возможно, этот путь был бы менее кровавый. Мне по-человечески понятен лишь страх Временного правительства и Отунбаева, что под видом внесения изменений в Конституции Атамбаев собирается продлить себе полномочия. Потому что такой фокус был сделан на референдуме 2010 года. Каждый судит по себе. Каждый судит по себе. И мне понятны их зависть, злоба и ненависть ко мне. Ведь они ждали для себя особых условий, каких-то поблажек, льгот, вечного кресла на высокой должности. Но скажу открыто, я как президент не делаю скидок льгот даже членам своей семьи, а не то, что членам Временного правительства. И каждый должен отвечать за свои поступки. И я уверен, что некоторые члены Временного правительства
должны рано или поздно ответить и за мародерство, и за банковские ячейки, и за подстрекательство сепаратистов во главе с Кадыржаном Батыровым, и за организацию побега Кадыржана Батырова, и за использование некоторыми членами Временного правительства служебного положения для незаконного обогащения. Некоторые из них, которые в 2009 году просили у меня деньги на сигареты и хлеб, сегодня ездят на джипах. Миллионеры пишут сразу напрямую в Венецию. Да, пока мы не имеем на руках прямых доказательств, прежние руководители силовых структур зачистили все следы, особенно следы мародерства. Но я уверен, вы знаете, рано или поздно все тайное становится явным. Рано или поздно, я в этом абсолютно уверен, за все придется отвечать. И вовсе не благодаря Временному правительству и новой Конституции в нашу страну пришли спокойствие и стабильность, наконец-то. Не благодаря им и не благодаря новой Конституции. И если вы уже забыли, Роза Исааковна, то мы прекрасно помним, какой бардак был после принятия новой Конституции. Как вам в самой парламенте затыкали рот сразу же после принятия новой Конституции и избрания нового парламента. Как лихорадило нашу страну 4 года. С весны 10-го до весны 14-го. Потому что в этой Конституции заложены все мины для хаоса. И чтобы не было вертикали власти, и чтобы был бардак. Мы помним бесконечные митинги, перекрытие дорог, захваты районных и областных администраций. Мы это прекрасно помним. Не надо нас пытаться считать за дураков и манкуртов без памяти. И только 2 года назад, буквально 2 года назад, этот хаос был остановлен. И был остановлен благодаря выдержке и мудрости народа Кыргызстана. Спасибо нашему мудрому, терпеливому народу.